Нас осталось всего двое. Да уж. Давай-ка я кину им гранатку. Ловите! Кукурузы! Блин, ящик сломался. Мазилы! Даже попасть не можете по нам. Ловите пулю! Ого! Это, конечно, ты кинул. Лови ответку! Ха, не попал, Мазила! Господи! Ловите гранату! О, вкусно. Чё, от граната? Ха. Ловите. Так. Я убью его. Ты совсем не иди. Они тебя пристрелят. Мне все равно. Ну, как хочешь. Я буду отстреливаться. Вот это да, вы, конечно, отстреливаетесь. Ну ладно. Гады! Конечно, ты Мазила. На тебе! Это уже будет помощнее. Винтовка. Сейчас тебя мы подстрелим. Бам! Ах ты гад! Нет! О, калаш у него, что ли? На. Получите! О. О. Лови гранату, тварь! Эй, ё-моё, какие вы Мазилы. На. Получите. Руку сломала. Эй, что ты там выглядываешь, а?
Получите мой пистолет, вот он. О, получите. Этот объект я зачистил. Пойду пока подмога не пришла. Быстрее, давай, беги, бежи, бегу, нет. Вот и я пришел. База. Кукуруз. Черт, меня заметили. Что делать? Что делать? Что делать? О, кусты, спрячусь в них. Все, надеюсь, меня здесь они не увидят. Тупые кукурузы. Что? Что там в кустах? Надо доложить капитану. Товарищ капитан, разрешите обратиться? Разрешаю. Докладывай. Там в кустах что-то есть. Что? Похоже на Мелана. Не верю. Покажи. Есть. Да. Действительно, там что-то есть. Я думал, то что-то Мелан. Давайте кинем туда гранату. Ну, не знаю. Давай. Никого нету. Так, солдат. На меня! Есть! Что такое, товарищ капитан? Ты что, меня обмануть решил? Никак нет. А я стрелять. Нет! И так будет с каждым, кто посмеет меня обмануть. Ладно. Давайте идем уже на войну эту. Нет. У нас еще нет времени войны. Мы не подготовлены. И что с этого? Потому что мы не сможем победить их. Мне все равно. Быстро пошли на войну. Товарищ капитан. На войну, сказал, бегом. Тоже есть пистолет. И что тебе с этого? А? Пока они спорят, я кину им сюрпризик. Так. Ловите, сюрприз. Товарищ капитан, липучка. Что? Черт, что это было? Будет еще. Меня сейчас тут заденет. Нет, я 4. Давайте, побежали. Беги, что стоишь? Идем воевать. Блять, башка. Надо быстрее вставать. Подонки, ловите, сюрприз. Ловите. Ах ты где? Фак.
Гранату! Нет, что? Нет! Ладно, ловите еще. Неплохо. Мне шприц, чтобы восстановить себя. Чёрт, как же ноги болят. Ну иди сюда, сейчас у тебя все тело будет болеть, только на том свете. Может, пистолет нам надо поставить? Сейчас помогу. Ты еще пожалеешь об... Дави, ну пофигу. Заберем его сейчас. Поехали. Ого, споткнулся немного. Ничего страшного. Так сойдет. Нам надо вколоть ему вот этот шприц. Вставай. Кто ты? Что ты? Я убью тебя. Угомонись. Ты капитан. Что я здесь делаю? Тебя подорвали просто и все. И ты... И я здесь! Я же мог умереть! Пофиг. Это война. Ох ты... Лови! Как я их сейчас вылечу? Таким же шприцом. Пофиг. Поживет немного. Блин, в каску не могу вколоть. Так, это вколол. Без головы, который... Ты, брось, ты меня хотел убить? Сейчас кто-то зареспавнить. Вернемся это. Шо ж, где эти немцы? Ой, кукурузы. Я пойду их расстреляю. Чьи это ноги? Уже ничьи. Фу, пойду-ка я эту базу искать. Или хотя бы союзников. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Стоп. Надо ее столкнуть. Было бы у меня оружие, я бы тебя убил.
Так. Поплыли, чё? Надо самому не задохнуться. Ёб твою мать! Как больно! Поломался, блин. Кто там? Наши? К ним идем. Точнее, летим. А, я руку сломал, пофиг. Теперь точно сломал. Да, я задолбал он с своим пальтом. Ну, что-то он сломался, все равно. Наши? Где вы? Я иду к вам. Ногу сломал, пофиг. Иди тебя. Подскажите, а война с тыквами... Фу, сколько нужно закончить? Ну, да. Фу, а кто победил? А кто победил? Вы. Точнее, мы. Больше всего убили вы. Уя! А вы за кого? Вы за кого? За кукурузу или за... Ну, за кукурузу. А вы тоже? Что ты делаешь? Нет! Да. Ну, вот такой вот прекрасный моменте мы закончим это видео. Всем пока. Спасибо за просмотр.